Итак, друзья, всем привет! Сегодня мы вам расскажем, как на свои Android магнитолы установить сторонние темы. Видео это будет касаться именно магнитол Android Topway, то есть это TS10, TS18, а в том числе будут темы для TS7. Но даже если у вас другая магнитола, в конце этого видео мы вам расскажем, где искать темы для вашего устройства. Так что постараемся помочь максимальному количеству человек. В первую очередь, конечно же, нас интересуют темы вот с таким вот виджетом, куда можно установить навигатор. В данном случае у нас тут магнитол Android TS10 стоит. Давайте вот в настройках посмотрим о системе TS10. Так, смотрим. Вот здесь уже на данный момент установлена сторонняя тема, которая не слетает при перезагрузке. То есть наиболее частые проблемы как раз у нас происходит, когда человек устанавливает тему, потом перезагружает устройство, или магнитола сама по себе устанавливает ту тему, которая установлена с завода. Вот в данном случае, видите, устройство загрузилось и все нормально. На этом устройстве тема уже работает, поэтому мы будем устанавливать такие же темы с нуля, но на другом устройстве. Но перед этим, что хочу сказать, смотрите, самый правильный способ получить адекватные все темы, это все-таки купить себе VIP. Когда мы заходим в приложение темы, попадаем на это окно, вот здесь у нас есть бесплатные пробные версии и платные темы. То есть, допустим, если мы нажмем на такую тему, нам предложат ее купить, либо открыть VIP. Нажимаем открыть VIP. Раньше VIP предоставлялся бессрочно, то есть можно было оплатить одним разом. Кто успел, как говорится, тот и съел. Сейчас Topway делает подписку на год. Но, как сказать, если вы взяли подписку на год и за этот год накачали себе тем, вот сюда, в эту стрелочку, то они у вас сохранятся. А если появится какая-то новая тема, то вам снова придется что-то покупать. Вот, чтобы купить VIP, вот написано «Открой сейчас». Нажимаем «Открой сейчас» и написано «Отсканируйте QR-код, чтобы сделать заказ по телефону». При оплате по телефону сканируем QR-код, переходим по ссылке и попадаем на страницу оплаты. Вот тут у нас условия уже. Вводим сюда наш email адрес. Нажимаем Other Payments, то есть другие платежные системы, нажимаем подтвердить. Здесь попадаем на страницу с оплатой, вот у нас все видно, и сюда вводим данные своей банковской карты. Здесь можно оплачивать и миром, и визой, и мастеркардом. Вот таким образом можно получить официальный VIP и скачать темы, которые вы хотите. Однако, если все-таки вы чувствуете себя пиратом и хотите все получить бесплатно, то возвращаемся к нашей инструкции. И предупреждаю сразу, мы уже выкладываем второй раз инструкцию, и разработчики иногда все эти лазейки могут пофиксить в любой момент. И были случаи, когда человек покупал какую-то неоригинальную магнитолу TS18 или TS10, и эти темы не подходили под его прошивку. И еще дополнительно я вас обязан уведомить, что данные темы не являются официальными, то есть они являются кастомными. Все установки, которые вы делаете сейчас, это все под вашу ответственность, и в крайнем случае, если у вас что-то где-то не будет получаться, в конце этого ролика мы скажем, куда можно обратиться за помощью, чтобы вам помогли. Итак, с этим устройством мы закончили. Давайте сейчас установим устройство TS18 и установим темы туда. Так, загрузилась наша магнитолка. Как видите, как и говорил, все будет с нуля. Сейчас по-быстренькому язык переведем. Значит, смотрите, что нам в принципе сейчас понадобится. Вот у меня воткнута флешка, на которой есть папка с лаунчерами. Ссылку на эту папку я добавлю в описании. То есть все файлы у вас будут доступны. Все те же самые файлы, которые я использую, вы их сможете тоже использовать. За помощь в получении этих файлов спасибо Launcher Авто, телеграм-каналу. Владелец телеграм-канала купил у нас магнитолу Topway, купил себе VIP с помощью подписчиков и помог достать все вот эти темы, которые мы сейчас с вами будем разбирать. Значит, смотрите, вот папка называется вот так, Launcher Topway. Здесь у нас есть по отдельности каждый лаунчер, их можно переносить по одному. И есть такая вот папка, которая называется APK 39 штук. Здесь уже все APK вытащены, и вот так вот они называются. Берем, ставим галочку, отмечаем, что они нам все нужны, нажимаем копировать, переходим в раздел память. Здесь у нас в разделе память есть такая папка тема, и просто вставляем их в папку. Папку вставили, затем, что важно, у нас для импорта не нужен интернет, по инструкции заходим в приложение тема, здесь соглашаемся, и как видите, интернета нет, переходим вот сюда на стрелочку, тут у нас есть две встроенные темы.
Нажимаем на шестеренку и удерживаем. Появляется вот такое вот окно. Нажимаете вот это вот UDisk Import. И сразу же видим вот такое вот окно, что эти темы кастомные, они не могут быть импортированы. И, в общем, напишите вот этому пользователю WeChat. WeChat — это китайский мессенджер, как у нас WhatsApp, у них называется WeChat. Мы с ними общаемся именно вот в этом чате. Смотрите, тут все правильно, защита стоит, поэтому кастомные темы устанавливать нельзя. Мы с вами заходим в шестеренку, нажимаем вот эту кнопку «Очистить данные», очищаем, сбрасывается тема до темы по умолчанию. Снова заходим в приложение «Тема», соглашаемся, заходим сюда на стрелочку, снова нажимаем на шестеренку, снова делаем UDisk Import. И сейчас у нас появилась возможность прочитать вот эти темы. Смотрите, если у вас TS7, то есть бюджетный TopWay на 4-ядерном процессоре, вам подойдут только темы без виджета, вот такие вот темы. Сейчас сюда мы можем установить как такую тему, без виджета главного окна, тут просто будет картинка. То помимо этого мы сможем установить и темы, которые с виджетом. Если у вас что-то не получается, рекомендую перезагрузить устройство и попробовать уже после перезагрузки, когда файловая система устройства прочитает все то, что есть в папке темы. Такое тоже бывает, но вот как видим, сейчас все было успешно. Значит, смотрите, после того, как вы установили какую-либо кастомную тему, если вы снова переходите в импорт, то система вам не разрешит импортировать второй раз. Для того, чтобы заменить тему, вам придется снова заходить в шестеренку, снова делать «Очистить данные», заново у вас бросится тема по умолчанию, снова заходим в темы, снова соглашаемся, снова переходим на стрелочку, вот она одна у нас осталась, и только после этого мы сможем еще раз поменять тему. Ну а как вы хотели, зато бесплатно. Вот, допустим, есть тема с виджетом рабочего стола, вот такая вот. Нажимаем на нее, нажимаем «Импорт». Тема импортирована. И в принципе такими простыми действиями мы теперь можем менять темы. Теперь далее, что нас может ждать? Вот мы установили тему, подключаем интернет. После того, как мы подключаем интернет, у вас все будет работать, ничего не переживайте, но после перезагрузки может возникнуть такая проблема, что тема сбросится до темы по умолчанию. Чтобы темы не сбрасывались по умолчанию, обязательно нужно сделать обновление. Делаете обновление приложения «Тема», затем заходите в тему. Если вдруг у вас что-то где-то слетело, заходим вот сюда в стрелочку. Здесь у нас будут кастомные темы и вот такая вот. И наша тема, которую мы используем. Мы можем выбирать эту тему, использовать. Можем выбирать эту тему, использовать. И можем выбрать нашу тему, использовать. И все у нас будет работать. Но еще раз повторюсь, если мы захотим поменять тему на новую, нам сначала нужно зайти в шестеренку, очистить данные и только потом уже заходить в темы, снова нажимать шестеренку, делать импорт. Вот, кстати, видите, у меня сейчас ошибка вылезла. Почему? Потому что я забыл отключить интернет. Не забывайте отключать интернет. Возвращаемся. Очистить данные. Определить. После очистки данных должна оставаться всего лишь одна тема. Здесь скачанных будет всего лишь одна тема. И только после этого мы сможем выбрать новую тему. Вот давайте сейчас попробуем установить вот такую вот тему. Эта тема похожа на тему с 12-го андроида. Вот, error. SPF TS10S. Она у нас не устанавливается. Вот это мы у нас, если делаем, она установится. И вот то, что я хотел еще один момент показать. Есть такие темы, которые у нас просто так не устанавливаются. Заходим сюда, чистим данные. Итак, возвращаемся к той теме, которая не хотела устанавливаться. Это у нас была тема SFP TS10S. Значит, смотрите, что мы делаем. Мы снова устанавливаем флешку. Заходим в наш проводник, идем в диск.
Смотрим вот эти вот наши лаунчеры Topway и ищем этот APK вот здесь. Так, вот он у нас, этот файл. Смотрим фото. Так, это он. svp-ts10s apk. Для начала мы его копируем, вставляем в память, также в папку тема, вставить, заменить. Возвращаемся в нашу тему, на выход. Еще раз зажимаем шестеренку, импорт. svp-ts10s. Импорт. И все заработало. Либо можете пробовать эту тему переименовать, допустим, присвоить ей другое название. То есть надо понимать, что все эти файлы были выдернуты с рабочей прошивки, и, соответственно, не все может встать с первого раза. Но, как видим, здесь у нас все работает. Также мы сейчас попробуем сюда установить наш Яндекс.Навигатор для плюса и премиума. Для плюса и премиума, в котором есть у нас Яндекс.Музыка. И установим его в виджет главного стола. Теперь заходим в настройки, общие, выбор навигации, навигатор, настройка виджета рабочего стола, навигатор. Смотрим. Как видим, просто нужно совсем согласиться, включить интернет. Интернет пошел. Слышишь меня? Слышу вас. Послушаем рок-композицию. Да нет, не надо. Вот, в принципе, все. Значит, смотрите. Как я уже говорил, список этих тем получился с помощью канала Launcher Auto. Сейчас я размещу QR-код, чтобы вы смогли перейти на этот телеграм-канал. И если у вас что-то где-то не получается, либо у вас другая магнитола, которая отличается от Topway, переходите туда. Этот канал занимается именно лаунчерами, именно вот украшательствами всякими для магнитол Android. И там вы сможете найти сторонние лаунчеры, встроенные лаунчеры и так далее. Ну а я еще раз напоминаю, что все, что я здесь показывал, это не официальная прошивка, это кастомное украшательство. И все эти действия производятся, конечно же, на вашу ответственность. Но, как видим, при установке особой сложности не возникает, разве что где-то что-то перекопировать, может быть максимум переименовать. Тема, кстати, вот эта вот классная, такие темы сейчас ставят на 12-м андроиде. В будущем они у нас тоже появятся, пока по ним еще идет разработки и доработки. Поэтому, если вы смотрите наш канал в первый раз, рекомендуем, конечно же, подписаться, поддержать лайком. Всем спасибо за просмотр, всем удачи и пока.